Так, всех приветствую. Гаишники стоят. Там поворачивать нельзя. Вот. Скрадываем по полю. Ну, там двойная сплошная. Выруливать неудобно. Это надо до следующего кольца практически ехать. Ну, там возле магазинчика можно развернуться, но проще так, по полю. Ну вот, сейчас вы будете наблюдать, как перевозили кузов от легкового автомобиля. Ветер на улице ужаснейший просто. Ну, сегодня штормовое было. Дерево сломает, наверное, скоро. Отпусти ее! Проталкивай! Может, по-другому зацепим? Почему? Что случилось? Я сейчас туда поверну от проводов подальше. Это сильно зацеплены. А куда складывать? Я понял, а сейчас вот так.
подобьем его. Борт, нет, ты борт. Что за техника, интересно? Цилиндры такие жесткие еще. Все, кузовочек закинули.